топ строительных блогеров Татарстана для продвижения вашего бизнеса. Второе место. Алина. Белоснежка, 116. Алина создает квартиры, как из Pinterest, с минимальным бюджетом. Секреты и тонкости быстрого современного ремонта своими руками, советы по выбору красок и качественной покраске любых поверхностей вы сможете узнать в ее авторском гайде. Кстати, в этом видео мы говорим только о топ-10 блогеров, но на нашем сайте вы можете найти расширенные топы блогеров из разных сфер и городов, которые еще не публиковались на канале.